Всем привет, ребяточки, это наш новый вложечек. Начинается он с того, что мы сейчас едем с Андрюшкой сдавать на права. То есть я опять еду, вторая попытка у меня. И перед сдачей мы зашли помыть мотик. Я надеюсь, что у меня получится сегодня сдать. А если нет, то придется еще третий раз приезжать. Приехали на площадку. Андрюшка пробует проехать то, что мне нужно сдать. Говорит, что немножко сложновато, да, на байке? В байке маленькая скорость. Руль, то есть практически не заламывая. Ну, короче, попробуем еще раз. Если нет, то будем брать у чувака в аренду его желтый и сдавать на его желтом. Ну, потому что здесь восьмерка очень маленькая. Вот там вот эта восьмерка. И там, получится, байком круг никак не сделать. Руль дубовый и нельзя повернуть вообще им. Ну, то есть им только наклонять можно, ну, как спортбайком. Вот сейчас Андрюшка еще раз поехал пробовать. Андрей просто опытный, он умеет ездить на мотоцикле и говорит, что это сложно. А я в прошлый раз, когда сдавала, мне сказали 2 ошибки. Вот о чем я говорю. То, что здесь очень маленькая восьмерка, видите, даже в Андрея не получается. Выворота не хватает, Андрей говорит. Что, сложно? Ну, здесь на спортбайке реально, даже мне очень сложно. Давай я попробую, если не получится, тогда уже все. Ну, попробуй, но проверим. Ты еще раз хочешь? Да, ну я... Третий раз? Давай. Не, может, если поездить много, получится? Третья попытка от Андрюшки. Андрей уже 2 раза не сдал. Получается, если бы он реально сдавал на права. На этом мотике просто руль больше поворачивается и удобнее, чем на байке. Мне выворота руля не хватает. Что? Вот, выворота руля не хватает. Не получилось? Ну, мало выворота. Ну да, я же тоже так, когда на том байке... Он тяжелый. Когда я на том байке ехал, мне вообще и не вес получалось. другой, у него тяжелый очень. Попробуй. Попробуй. Ну, я думаю, будем у чувака брать его. Будешь вперед. Ну что, сажусь за руль, буду пробовать я. Но если у Андрюшки На не велике получилось... вообще легко проехать здесь, на велике. Конечно, на велике, там же круг маленький, котик. Типа, оно не тяжелый такой мотик, а вот тяжелый мотик на маленькой скорости очень сложно. Что, сейчас попробует Снежка. Ну, честно, мне кажется, что он тоже не выйдет, потому что, ну, мотик не создан для такой маленькой скорости. Он тяжелый. И там нужно в конце еще руку поднять. Так. Показала рукой. Ага, вот, и вот она и стала. Маленький выворот был, надо было дальше заворачивать. Trendsetter, I got style for you. They see you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop, no, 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 no. I won't stop, I won't stop. I won't stop, no, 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 no. I won't stop, I won't stop. Yeah. I'm so handsome. All in Carmine's with my Benz, I'm so fancy. No romancing. Got my baby and she right, she make you vanish. No time to play, got book dates. Had a plan, only had to wait. Always knew I'd make a way. Send a bill, they send a pay. Keep it real, keep the record straight. Keep it real, no time to fake. All authentic in my own lane. I am me till I'm in the grave. Trendsetter, I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop, no, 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 no. I won't stop, I won't stop. I won't stop, no, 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 no. I won't stop, I won't stop. Смотрите, какая здесь техника еще ездит на 3 колесах. Это не автомат, это тоже передачи. Мотоцикл такой. Братишка, давай. Все получится. Оп, стартуй. Молодец. Можно меня поздравить, я сдала на права. Теперь осталось получить их. Приехали домой, я готовлю тут кушать, а им закупаются. Да, Тотя? Купи-купи делаешь?
Ой, так хорошо с вами покупаться. Да, вот такие крылышки большие у Эльзы. Теплая водичка, Эльза, фильтрованная? Или холодная? Вот так. Вот так. Да. Вот так. Тедди у меня на ноге сидит. Постоянно за мной ходит по следам. Как дела, Андрей Александрович? Нормально, Снежка сдала на права. Сама. Да, теперь осталось только забрать. Сказали, завтра приезжайте. После обеда, завтра суббота. И забирайте. Стремно было, скажу честно. А мне как стрёмно было. Я до того, как сдать, там, когда сама ездила без инспектора, то я все четко делала. А когда именно ехать, у меня мандражка началась. Я так переживала, думаю, хоть бы... Я, знаете, как в школе на контрольной. Ну, получилось. Все четко. Я буду сказать, опять сказали, нет, я думаю. Она просто потренировалась. Ну да, до этого. На нашем вот таки там реально очень сложно. Возможно. Но, честно, я даже не смог. Ну, я не говорю, что я мастер, но я вот типа, бля, я пытаюсь, а оно неудобно. Вот, и мы все-таки решили взять в аренду у чувака там попроще мотик. Который Как бы говорится, там, в общем-то, ребята уже проверены, они понимают, почему на нем легче, потому тут мотик и стоит. Вот, потому что вот... Потому что там руль лучше крутится. Да, то есть, чем более такой похожий мотоцикл на велосипед, тем на нем легче там. Ну, Вот, да. на мопедке, мне кажется, там бы хорошо было бы, да, тоже. Ну да, тоже не сложно. Если мопедка сделать больше 50 кубов, чтобы она превратилась в мотоцикл, то тоже можно попытаться, тоже не сильно сложно, мне так кажется. Вот, но все. Снежки будут категория А, Б. Я такая подхожу к инспектору, он такой дает бумажку, говорит, категория А. Я такая, это значит что? Я сдала? Категория А. Ну все. Я такая говорю, можно вам руку пожать? Он говорит, коронавирус. Блин, руку пожать. Он говорит, Еще коронавирус. подумаю, для что-то такое, блин, думаю, уже ноги ему все. А этот, который другой, на котором там, где мы документы подавали, он мне пожелал удачи, когда я шла сдавать. А когда мы назад пришли, он такой говорит, ну что, говорит, сдали? Я говорю, ну да. Он говорит, ну молодец. Я ему ручку пожала. Говорю, до свидания, Чувак в шоке, спасибо. я думаю, был. Ну да. Думаю, наверное, сильно хотела, наверное, сдать. Боже, такая счастливая была, когда вот это сдала, ты что? Очень классное ощущение. Эх, а теперь едем мы с котиком на зубки полечить Андрюшке. Это жопа. Каналы. Они не знают, что самое сложное. Если бы они знали, что это такое, но не знают, что это такое. Проблема в чем? У меня в том зуме нету нервов. Уже удалили их. Все было окей. Тут с перепуга просто начинает резко болеть зуб. Я думал, может, кариес. Ну, хотя думаю, стоп. А этот говорит, мне сделай снимок, КТ. Делаю, говорит, да, у тебя там, короче, что-то воспаление нерва. Не нерва, а каналов. А нервов нету. И что планируется? Что разверливается зуб, вскрываются каналы. Если там, как говорится, воспаление, то выходит какой-то гной, ну какая-то каша, да, когда вот. Ну, то есть, у Андрея этого И нет. становится легче. А у меня рассверливают, а у меня ничего не выходит. Только болит. И все, и типа они такие, а воспаление есть? Ну ничего не вышло. Класс. А я вот тут мучаюсь, сижу на обезболивающих. Жопа такая. Да, нож болит. И сейчас решили, короче, там мне прописали антибиотики, которые якобы через 3 дня начнут понемногу снимать симптоматику этого зуба. Ну, воспаление. Воспаление самого, да. Но все равно нужно потом решать, что происходит. Почему канал, ну, короче. Я так не люблю так надолго заходить к стоматологу, типа, я полечил все зубы. Я, если честно, не боюсь стоматолога, но... Да я тоже не боюсь, мне тут сидеть тут 3,5 часа, ребята, 4 Не, я часа. просто, да, я расскажу ситуацию свою. Когда я ходила к стоматологу, да, там первые разы было все нормально, но был момент, когда у меня тоже каналы, мне нервы удаляли. Вот, и там я лежала с коферданом. Кто знает, что такое кофердан? С этим коферданом я лежала 3,5 часа. Я больше ничего не хочу, мне больше ничего не надо. У меня такое ощущение было, Всё, у меня такого состояния никогда в жизни не было, чтобы настолько я морально устала. Знаешь, придем в другой день, нет, блядь, все. Не, ну он мне просто еще без этого делал, без анестезии. Ну да.
такое состояние у меня было стрессовое. Вот и я 4 часа тоже лежал, и я уже понимал, что у меня это боль зуба, есть дела, дома птенчик хочет кушать. Ну да, то есть... Снежка да. 4 часа ждет, это все А я в напрягает. машине сидела, ждала, монтировала. Я такая И мне монтировала. еще херово. Я еще монтировала ролик и такая смотрю, у меня бац 1% на ноутбуке. Я быстро нажала сохранить, чтобы не сбилось ничего. Ноутбук разрядился, телефон разрядился. Я его ставлю на зарядку, он не заряжается. Типа, то есть контакты где-то отходят. Нет, надо просто было включить зажигание чуть-чуть. Зажигание было включено, котик. Нужно И перевернуть получается, штекером и тут проверить. пошло питание на телефон, и он долго включался, я не могла его включить. Я думаю, и знаете, метка у Андрея в барсетке, барсетка с Андреем, и я с машины не могу выйти, пойти туда. И пришлось час сидеть, пока телефон включится, но уже за этот час пришел Андрей. И то есть в итоге получилось, Андрей у стоматолога был часа 4. Да, если 4 не часа, больше. не, 4 часа. Я этих 4 часа сидела в машине. Пиздец был. С 7 до 9. Ну сейчас мы опять едем туда, но я уже с тобой пойду, котик. 6. В общем, вот такие у нас делишки. Ну, слава богу, сегодня сдала на права. Я такая Если довольна. нервов еще хватит, то после стоматолога пойдем на тренировку. Да, Говорится, еще вещи с собой взяли, но сейчас я на тренировочку планирую. посмотрим по состоянию, надеюсь, что... А еще меня дома ждет уборочка сегодня немножко. Почему некоторые пациенты боятся обращаться в стоматологическую клинику? Я думаю, что здесь очень страшное место, что здесь будет все больно. Сейчас лечат достаточно безболезненно. Вы можете лечить зубы даже во сне. Обращайтесь в стоматологические клиники. Не нужно бояться боли, потому что ее фактически нет сейчас. Не нужно бояться стоматологов, потому что многие стоматологи сейчас достаточно грамотные и хорошие специалисты. Андрей, ты готов зубки лечить? Коля, как профессор, одел очки. В Андрея Батьковича насыщенные дни, да. Да, вообще. Интереснее, насыщеннее. Сейчас еще машина времени будет. Машина времени? Очки у тебя похожи такие, как профессорские, знаешь? А я думаю, я не дивився, думаю, про що, яка машина времени? Ще не хватало. Андрей одевает кофердан, с которым 3 часа я в прошлый раз была. Уже полгода назад. Или год. Не лечили. Но у меня с вами все хорошо. Коля мне нормально сделал. Ребят, на его месте должен был быть я, бедняга. Снежка, це відеофіксація в суд. Знаешь? Типа, не снимайте меня, это фиксация преступления. Я снимаю преступление. Коля, о чем думает стоматолог, когда лечит зубы? Ой, в прошлый раз я думав про хачапурі по-аджарськи і Джек Деніелс. Дивився, коротше, в свій мікроскоп і мені оце перед очами, коротше, жовток з сиром. От, і отак от, такий димок, коротше, піднімається, і я це запиваю Джек Деніелсом. А в то время Андрій, коротше, кричить, уже тут ноги зводить. От я вже, ну, звісно, да. А Коля мечтает Джек Дэниелс и ее хачапури. Андрей с кофердан. А я просто все время думаю, типу, про що думають люди інших професій, допустим, там суддя, наприклад, а коли там вирок виносить, теж, мабуть, сидить, їм там розказують, там, типу, що, ну, той, ну, там, на той натупив там, той натупив там, куча різних там всі інформації, всі такі серйозні, я сидить, думаю, блін, вчора опять жінки голова боліла, там, ох, мабуть, піду десь там забухають, чи ще щось. Мені чесно, завжди інтересно, хто про що думає в такі моменти. Тому що я, взагалі, ну, от, ні, зараз я, звісно, про зуб думаю, зараз про Джек Деніелс я не думаю. Так, Андрій, а тобі що ти як себе чувствуєш? Отлично, уже коферданчик есть. Фух, амінь, я його поставив, чесно, фух. Наша історія взаємоотношень з цим зубом, з коферданом, це взагалі це особа історія. Все, будем лечить Андрюшку. У Коли тут ослик приуныл что-то. А кстати, ослик, це пацієнтам я даю, щоб вони його обнімали. На, Андрей, точно, ослик, на. На ручки. Андрей, обнимай ослика и думай, что все хорошо. І думаю, про Джек Деніелс. О, котик, полечили тебе зубки немножко. Там у него сегодня прорвало так конкретно. Чистили. Ну, в следующий раз еще придем к стоматологу. Собачка какает на дорожку. Интересно, уберут какашечки за ней? Да, молодцы. О, да.
все-таки есть же люди, все-таки нормальные, Да. которые... Молодцы, убрали. Я реально думал, что так смотрю, думаю, Мужчина убирает. Молодец. молодец. Не, ну реально молодец. Да-да. Котик, а что это за красота у тебя? Это когда в Ирпень ездил, там был благотворительный, скажем, такой аукцион. Ну, девочка есть больная в Ирпене, вот. И собирали ей деньги. И вот такие, в общем-то, На чтоб- лечение, да? Да, и чтобы просто, не просто как бы дайте денег, они как бы решили взамен давать там картины художников разных, ирпенских и так далее. Покажи, какая очень красивая картина такая. Украиночка. Мы сейчас ее в консьержа поставим. Да, я думаю, где-то чтобы при входе. Вот. И я типа такой думаю, о чем бы не. О чем бы ребенку не помочь. Причем я деньги не давал на руки. Я перевел на саму карточку мамы. Что, супчик перестал, котик? Ну, такое. Не? Прорвало немного, ребята. Там так прорвало. Гной, бля, я за машиной думал сдохну. Ну Но все, вроде пошли. чуть-чуть лучше. Приехали мы домой, поджарила для Андрюши вот такой стейк на гриле. И помидорки положила. Сейчас еще кексик сделаю и буду идти кормить его. Эльза, а что это вы тут делаете? Молочко пьешь? Ну куда ты лапами в тарелку залезла? Я Эльзе налила молока, и она так слизывает с тарелки по чуть-чуть. Молоко безлактозное, поэтому немножко можно. Эльза любит молоко, сыр. Такая у нас птичка. Хотя рядышком на столе стоят фрукты, но она не хочет. Она именно молоко захотела. Смотрите, как Тедди взлетает. Тедди, взлетай! Давай, взлетай! Пытается лететь уже. Тедди, давай, лети! Лети! Так, так. Налетывает. По кругу ходит. Лети, Тедди, давай, лети! Лети! Ого, Тедди, как ты летаешь, ничего себе! Ага. Дурба целая. Вот я в голове. Да, вот так летаю, скажи, да, уже летаю. Что ты кричишь? Что за привычка орать? Можно молча так делать? Да не орать, а просто без звука. Есть кнопка? О, вот так вот. О, да, мне нравится. Вот. Бегаешь ты, конечно. У него такая уверенная походка. Что ты по кругу бегаешь? Ты сейчас упадешь. Упадешь. Ну упадешь же. А ну пусти его. Тедди, взлетай давай. Взлетай с капки. Взлетай. Давай, взлетай. Взлетай. Иди сюда, лети. Давай. Иди к маме, лети. Лети. Давай, лети. Давай. Лети. Взлетай. Лети. Опа. Молодец. Кружит голову, ай да упаду. Голову, ай да упаду. Вот так, да. Вот такие крылышки красивые. Тедди, попрыгунью. Вот так, да, попрыгунью. Тедди, ты весь спотел. Ты посмотри, как ты захекался. Спотел, да. Хватит крылышками махать. Не переучивай его, так он будет кричать, чтобы его гладить. Вот так. Шо? Сейчас только с Андрюшкой будем кушать, потому что мы на диете немножко. Как на Новый год. Это
так это шпротинка кладется, огурчик. А потом это все заесть уже блинчиком, клубничкой, а потом взлетаем. Это чтобы желудок работал. Мама, спасибо тебе большое. Всем добрый вечер. Эй, здравствуйте, мои дорогие наши телезрители, ютуба-зрители. Раньше были телезрители, а сейчас, хотя что, телезрители. Кто-то смотрит на телевизоре, телефон, телезрители тоже телефон. Сейчас YouTube-зрители. Телевизор, телефон, планшета-зрители наши, компьютера-зрители наши. Телефона-зрители. И все, что показывают ваши зрители наши. Ну, короче, вы поняли, зрители наши. У нас сегодня будет фирменная распаковочка Аченда, давненько не было всяких таких. Помните, у вас G-Gourmet HB? Так, короче, Снежка в жизни как-то один раз покрестила у вас во имя Отца, Сына, Святого Духа одну девочку Софию, завтра у нее день рождения. Не сестра моя, а другая? Да, еще одна София. У вас у Снежки две Софии. Вот. И мы, короче, сходили и сегодня купили некоторые подарки для этой девочки. Вот. Короче, давайте смотреть. В первую очередь, когда дадите подарки, запомните, мои дорогие, нахрен срывайте ценники. А там ценники есть, да? Конечно, ценники надо срывать. Ну, Снежка сама подготовит, сорвет. А вы купили у вас Макдональдс, бля, а Мак Кинлигли, бля. Короче, квартирный магазин у вас был, девочке 7 лет, будет 8, смотрите, какие тапки у вас резиновые, можно говно месить, ходить зимой. И тапики купили для девочки. Вот такие у вас розовые, внутри собачка. Понимаете? Это как это, хаски у вас, белый снежный. Нет. В смысле нет, написано белый собачка, мы покупали. Вот такие тапулики. Мистер Маквинстер какой-то у вас сделано, знаешь где? Где? Швейцария. Ничего себе. Ты прикинь, Вася, Швейцарию мы купили. Не, ну мы, конечно, вы думаете, что мы Китай купим или что? Нереально написано сайт даже европейский сайт, Вася. Люксембург, бля, вообще страшные тапки. Будет девочка, короче, ходить. Значит, это кулечек или что-то такое, фирменный Вася кулечек, вот такие вот розовые тапулики, были бы бабой сам носил. Положим вот так вот. Но мы еще купили у Вася есть. Мне как-то в прошлом году дарили курточку, ну, там такая зимняя Вася, такая на минус 20. А если на улице минус 1, такие, как нас зимы вот, сейчас. Вот такая у вас куртка, смотрите, такая мажорная, стильная, бля, были бы бабой тоже носили. Ай, вообще песня. Там внутри так прикольно, покажи, как она вообще, а внутри тут вообще писец просто. Не писец. А что там внутри? Там прикольно застегивается, так она очень. На липучках, вот так вот шпок. Так еще розово. А, это чтобы жопку не задувало, может застегнуть. Так еще, это мечта любой мамочки. Вот так вот шпок, застегнули, говорят, поясничку продует, лучше спинку закроют. Вот эта курточка придумана для бабушек, которые любят эту поясничку, чтобы закрыла, не подувала. Розовая такая у вас фирма Фирефли, блин, Фирефли. Размер, написано возраст у вас, можно написать даже свое имя и адрес. Если ребенок потерялся по куртке, можно его найти. Да, смотрите. ничего себе. Вот пишите свое имя и адрес. Если кто-то нашел вашего ребенка, смотрит такой, так, Петровна и адрес есть. Все, София. вот так вот. Можно прямо писать адрес, если вдруг ребенок цыгане украли. Вот, хорошая куртка, мне нравится. Что тут написано? Кто склепал эту куртку? Китайцы? Посмотрим сейчас. Бля, та же фирма, прикинь. Да? Люксембург, бля. Хороший. Швейцарланд. Для ребенка самое лучшее. Класс, хорошая куртка, реально. Китайцы нервно курят в сторонке. Молодцы. Как вам вообще курточка? Мне кажется, ребенок будет счастлив. Я был бы счастлив. Короче, потом Снежка взяла себе вот такую вот розовую Вася Adidas. Абибас. Абибас. Снежки, знаете, делают? Снежки сделаны во Вьетнаме. Вьетнамцы такие, о, Adidas. Это не Китай, Вьетнам это качество. Вот, это фирменный магазин, там Adidas, там это вещи такие делаются. Вот. Китайцами не пахнет пока что. Adidas это мой любимый бренд. Вот, она взяла такой цвет, называется цвет алого поноса. Это цвет коралла. Коралла? Коралла. Насрала, цвет насрала. Согласен, хорошо, пусть будет цвет насрала. Мне так нравится. Это называется... Ладно, не буду знать, как называется, вы уже все поняли и так сами. Давай дальше. Продолжаем Давай дальше. еще Давай, для для ребенка. ребенка, Вася, для ребенка. Ребенку сколько у Вася? 7 лет исполняется, правильно? 7-летнему ребенку, мать моя женщина, это все я бы купил. Молодцы, какие, а? Ребенку исполняется 7 лет, конечно же, нужно ей пак алкогольного напитка. Пепси, ай пепси. Что это такое? Это сок. Это сок, рич, детский сок. Чем отличается от взрослого? Ничем, просто пакетики маленькие.
Продолжаем дальше. Что мы еще такое взяли? Вася миньоны, карандаши, чтобы рисовала вот этих всяких красивых единорожков. Вот, чтобы она могла нарисовать сисечки потом, будущие какие-то свои акварельными красками. Вот, потом у нее еще были такие вот фломастеры, можно будет брови рисовать, желтый, синий, красивый, чтобы было. Вот, карандашик, ну, конечно, в школу нужно с карандашиком сахарить. Вот, потому что говорят, напишите карандашиком, если все четко, напишешь ручкой. Вот, потом взяли ей Вася альбом для рисования, тут можно назвать принцессы, всякие бутерброды, все можно рисовать. Раскраска. Волшебные сказки, зачем ты мне манишь глазки? Вот такая вот сказка. Так и написано. Снежка купила разные сказки. Сказки про зверюшек, сказки веселые управыки. Это что? Какая игрушка? Как бы ежика. Котик, когда-то у нас тоже ребенок будет, и мы будем покупать ему тоже такое. Не знаю, я подумаю. В смысле ты подумал? Так, веселье размалевка, свинка Пеппа. Свинка Пеппа. Это Да. ты выбирал, котик, свинку Пеппу. Это я выбирал эти пони. Это Вася. Андрей выбирал Ну, для Лолу. девочек все какие эти. Это все Андрей выбирал. Это эти лолипопи, эти, которые это вот фирменные игрушки лолипопи. Вот, миньоны вообще шикарные. тоже Я Андрей люблю выбрал. этот мультик, это все я выбирал. А также я выбрал животных, чтобы это пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама там единорога найдет. Вот. Это я выбрала. 300 наклеек. Мать, ну нахрена это в 7 лет? Это уже в 7 лет ребенка учат, как нужно Вася морду разукрашивать. Вам нужна маска для лица. Маска из белой глины. Зачем ты ребенку 8 лет, кися? Это вырезать куколки. Мать, что ты купила ей? Она же еврей еще в 7 лет, маленькая. Это вырезать, котик, там. Да она как тебе видишь, Там наклейки. Так 7 лет ребенку, Кися, ты шо, я в 7 лет, блин, еле карандаш держал. Котик, она очень умная. Промолчу. Вася, фирменные ручки, потому что их всегда, блин, воруют в вашей школе. Скажите, вот ручки в школе пропадают, не знаю, что кто-то можешь одолжить ручку? Ты такой, нет. И не отдает. А можешь ручку одолжить? Я просто дома забыл. А у тебя ручки есть? Думаешь, на, блядь, ну ты ж, сука, ее не вернешь. Падла. Либо погрызенная будет. Да, я успел погрызет, скажешь, блядь, старай себе уже. Обслюняет. Гелевые ручки подарили, что рисовала. Вот, это что потом киндер-сюрприз заедала, 2 шоколадки. Ну, что тут еще у нас такое? Еще ручки красивые, 3 таких цвета клацательные, дорогие. Вася ножнички, чики-чики делать. Сердечко в виде жвачка, ну не жвачка, это стирашка. Тащилка Вася с этим с туалетом. Там тишь, сразу потом нужно будет опустошать. И последний это наш лед. Это что? Это правильно, мельки. Чтобы рисовать Вася на асфальте самые некрасивые слова, и чтобы знали все, кто на районе лох. В общем, Соне понравится. Да. Вот такой Теперь назад запакуй, чтобы продуктами не закладывать это В все. смысле, мы Ну, надо- просто положи назад. Мы на это не договаривались. Либо положи отдельно, чтобы мокро не было. Понимаете, это вообще, конечно, дичь какая-то, а? Блядь, распакуй. Смысл для этого распаковывать? Для кого это распаковывали? Вот, да, распакуй, запакуй. В чем прикол? Это что за бред какой-то? Ребята, пишите в комментариях, блин, нормально? Распакуй. Так это не распакуй, это покажи по факту. Ну покажи. Покажи. Так нахрен, так может это продукты сама покажешь, а не я. Я вам что, нанимался Вася на покажи? Все, Или молодец. что, блин? Давай, котик, не нервничай. Жесть какая-то, а, блин. Да я не нервный, блин. Капец, бля. Давай распаковывай дальше, Вася. Постоянно рубрика Ашан, бля, туалетная бумага. Ты знаешь, да мы ходим в Ашан, нормально, бля? Там мы в Ашан ходим. Какие-то, блин, миллиардеры живут, блин. Согласен, нахрен. Ничего не скажу. Так, а ну тихо, слушай. Я чуть-чуть поорал, но это не значит, что тебе тоже можно орать. Итак. Вася, лаваш к бутербродам. Шаурму делать. Бутерброды. Ну так к шаурме, блядь, что бутербродом. Два лаваша. Энергетик. Мы, блядь, этим энергетиком уже скоро рыгать будем, бля. По скидке сейчас 28 гривен в Ашане Ой, стоит. вообще, 1 бак стоит. Одного мало, взяли Дальше, 2. царский салат, бля. Царский салат. А есть ли этот салат там обычных селян? Царский. Цветная капуста у Вася тоже. Тут не пишется, что уже царская у Вася. Так, еще одна цветная капуста, похожая на мозги маленького человечка.
сюда положим. Котик, положи вот курточку дальше, пожалуйста. Курточку подальше. Детскую. положим. Эльза в шоке упала. Огурчики у вас, размерчик ваш бывший называется. Так, кто у нас Не, в тут этот еще? раз мы больше огурцы взяли, котик, чем у бывшего. Может быть. Бумага туалетная, как всегда, как вы знаете, XXL. Мы для хотели больших взять пупок. пак, но пака не было. Был он высоко, Был но Андрей только не пук. достал. Был только пук, поэтому мы взяли туалетную бумагу для больших жопок. Это ёршик туалет новый появился. Не в туалет, да. В смысле, а ты жопу мыть? Да, жопу мыть. Остановите так и вот отдраиваете, очень удобно. Очень такой жесткие щетки, бля, вот, вообще тут можно жопу прям снять. Вот Снежка такой купила, говорит, хороший, говорит. Это для тебя лично, котик. Либо зубная щетка, чтобы десна нахрен слетели. Это для тебя, а там я для себя Для меня тоже это мои купила. трусики, вот смотрите, какие взял себе трусики. Да. Это ты для кого, любовнику взяла, я не понял. Это писька. Это жопа. Да, это жопа. Сейчас и прозрачная жопа. Вы снимаете? Филадельфия по скидке была. Снежка взяла, блин, все по позиции Филадельфии, 10 пачек. Сейчас скидка в Ашане, а так оно 80 стоит. А сейчас там сколько? 50, 56 вроде бы. Я точно не Много помню. сыра Филадельфии, бля, мы этим сыром Филадельфии рыгать можно, блин. Можно свой суши-ресторан открывать. Ушко зачистялка. Потом, зачем это тебе? Это для приправы я взяла себе, в тумбочку У поставлю. тебя же есть эта штука, ты покупала для приправы. Что Удобно ты было. сейчас хочешь одно, потом ты хочешь другое, ты у вас не придумал. Я хочу, чтобы все вместе было просто. Что у тебя, блин, 300 раз в день меняется это. Котик, я взяла коробочку, чтобы сделать порядок в тумбочке. Еще одна туалетная бумага большой, блин. Все, уже чем-нибудь настроение уже, все, блин. Помидоры. Органический помидор коктейльный, бля. Это кровавая Мэри делает, да? Нет, Написано коктейльный, что это нет? салатик делать. Написано коктейльный, для дебилов Так это написано. салат делать. Коктейльный написано. Ну сделаешь коктейль себе. Салатный коктейль можно сделать. Помидорный. Это размер вашего нынешнего мужика. Называется банан. Кто себя не похвалит, как сам себя. Называется банан. Банан мужа называется фирма. Банан мужа. Банан мужа. Так и назову влог. Банан мужа. Мужской банан. Так, дальше. Вася, Снежка купила себе новые парики. Кучеряшки такие вот говорит. Это тряпочки на швабру. Ну да, на голову можно надеть, Вася, и ты уже будешь фирменным таким с кучеряхами. Это, Можешь померить. вот это вот жопу мыть. Это для себя я купила. Это жопу Нет, мыть. то для тебя первое, это для меня. Ты любишь себе более гладкую жопку мыть, да? Ну да. Ты смотри, для чего это? Жопку мыть, да? Ну конечно. А для тебя вот та, котик, другая. Даже еще не пахнет, а будет пахнуть, да? Да. Ай, будет. Джонсон's Baby. Ты жопку Джонсон's Baby моешь? Угу. Молодец. Так, это в сторонку. Так вот ты еще ты еще кокосом будешь жопу натирать, да? Это для волос, котик. Покажи, какая шампунь. Первый раз такую взяла я сегодня. Шампунь с кокосовым молоком. Так жопу натирать тоже хорошо. Угу. Молодец. Блядь, нужно набраться таких бутылок. Шампунь Это- для увлажнения жопы с аллеей гавайского ореха, блядь. Ой, гавайский орех, да? Это... Написано гавайский орех, блядь. Написано гавайский орех. На голове. А зачем тебе 2 щетки для жопы? Чтобы было. В смысле? Зачем тебе 2 щетки для жопы? Надо, котик. Ты что, блин, понедельник одной, во вторник другой? Да. Боже, больная. Представляете, какие делают у нее эти женские типа бабахи, вообще полные проблемы это. Зубная паста, чтобы блин, сорта не воняло. Молоко без лактозы, чтобы пердеть, как бы и без запаха. Еще парик. Вот тут еще какой-то она взяла себе орех. Сейчас посмотрю. О, бразильский орех, бразильский кератин, Вася. Это бальзам. Бальзам. Разгладжующий кондиционер. Бля, еще волосы можно разгладить. Бля, придумал херню, бля, какую-то. Разгладить, сгладить, блин. Что ты купила? Дорого это стоит? А я думаю, что у меня счет такой был большой? В смысле Сколько большой? оно котик? стоит? 230 Сколько? или 220. 300 с чем-то гривен, наверное, оно стоит. 200. Посмотри в чеке. 200 с Где чек? чем-то. Посмотри в чеке. Новая линия, бля, шампунь, 40 Котик, гривен. Вот возьми такая чек. упаковка, бутляка. с ней. Посмотри в чек. Дорогой Вот вообще. посмотри, сколько стоит. А уже чеки. дорого. Пахнет хорошо. Я помню, что на 230 Я бы такими вроде понюхай, стоило. правильно, такими писюнами пахнет. Ты понюхай. Дай понюхаю. Ай, бля, конечно, пахнет, конечно, шикарно, бля.
Вкусно пахнет, вот это очень вкусно пахнет. Я б Чоколадом. Я б твой бы орех бы помыл бы. Ну сегодня помоешь. Щеткой. Знаете это видео? Мою орех жены. Вот это влог будет, бля. Мою орехи И жены. кучеряшка на голове. Вот это вообще. Вот, Можешь померить, кстати, котик, кучеряшку эту. Очень Распечатать одну. Да завтра не надо, ну зачем? И трусики тебе взять. Да вообще, бля, просто. А это голове надо на двусторонний скотч приклеить, да? А мы только взяли, это А оно? ну да, вот ты как раз белой. Это оно, у нас же другое было. Покажи. Дырка по центру. Да, да ты такой. У нас котик. такие? Да. Сейчас только живу не Одевай кучеряшку, потому что ты не моешь пол, котик. Вау, какой красавчик. А возьми теперь те трусики, котик, и все, можешь и набазарить. Еврей, бля, по жизни. О, какой красивый у меня муж. Давай дальше распаковочку. Тут надо пока не приклеили, надо Оля уровно держать. И последний кулек на наш сегодняшний день. Не режи, бля. А, короче, ребят, тут самый фирменный кулек. Тебе Сейчас так смотрим. идет, котик. Короче, ребят, взял себе наггетсы с сыром. Вкусней. Потом... Блядь! Котик, аккуратно, помидоры коктейльные полетели. Так не влазит тут ничего. Парик слетел. Коктейли полетели. Нету места. Извините, пожалуйста, мои дорогие. Так, шейкер, который у меня протеин загулял. Надо Андрей помыть. просто замешал себе протеин, Мы и собирались он на там тренировку, забродил. но не приехали, блин. Там уже начала Вася движняк какой-то. И он воняет. Не говном он воняет. А пахнет помойными этими. Нечистотами. Взял себе Вася мясо. Вот это, короче, единственное нормальное мясо, конечно, стоит 100 гривен. 100 грамм. Ну, короче, 1000 гривен килограмм. Сейчас такие думают, хера себе что-нибудь жрет, бля. Я тут доширак жру, бля. Мивинку, а он за 1000 гривен мясо жрет. Но это единственное мясо, которое реально можно жрать. 1100 уже стоит. Но зато вкусный стейк вообще, Вася, это мраморный говядина. Так, короче, сейчас покажем по скидке взяли новые эти чебупели. Это мы первый раз с только взяли. курицей. Это пельмени с курицей. Ну, ничего необычного, Это да? пельмени написано? Да. Ага. что ты Их думала? варить надо? Или Нет, жарить? бля, так сырыми на... Там написано, как будто их жарить. В смысле жарить? Ты что, больная? Как ты пельмени жарить? Ты что, с ума сошла? Способ приготовления. Перед приготовлением не размораживать. Жареные пельмени. Жареные пельмени. Это жареные В пельмени. смысле, бля? Ну вот там на картинке. Подожди, Посмотри на картинку. жареные пельмени, слегка пожарьте сковородку растительным маслом и обжаривайте пельмени. Посмотри В вперед на течение 2 картинку. минут золотой корочки налейте немного воды и готовьте на пару 3 минуты. А, тут можно разные, можно пельмени во фритюре, а можно вареные пельмени, варить в кипяченой... Короче, их можно жарить, варить, во фритюре делать, на пару. Ты понял? Типа разные, короче, варианты. Даже на гриле можно их положить. Бля, какие-то пельмени вообще, какие-то Вася из будущего. Короче, тут можно разными, там даже нарисовано, если что, ты как бы и валерчик, ты поймешь. Но мы, короче, взяли, когда другие снежки захотела. Пельмени с семгой, Вася. Первый раз такие вижу. Пельмени с семгой, Вася. Форель пельмени. Я придумал же такое, а? Тоже можно жарить, можно варить, тушить, блин, пельмени с семгой. Офигеть. Взял, короче, это Вася сливки. Кофе делать. Кофе и не только. Котик. А шапка. Парик спал. Вот. Наташенька. Так, еще в нос тут осталось. Еще И еще пельмени. взяли пельмени с говядиной. И там еще пельмени, котик. Тут, короче, все пельмени, поэтому спасибо за просмотр. Спасибо, что смотрели нас. Подписывайтесь на канал, чтобы пусть в вашей жизни будет все в сливках. Парик одень. Парик спал, котик. Тебе так не идет без парика. Вот так лучше. Всем салам алейкум.
Ой, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайкосик под видосик. Давай, готов мне жрать, я жрать хочу. Всем приятного аппетита, если вы тоже кушаете.